Давай мы с детьми отправим в Сочи и чокаясь в хрустальный колокольчик. Мы будем молча пить и улыбаться, как два глухонемые иностранца. Мы продадим еврею-букинисту какого-нибудь Маркса или Смита и купим трехлитровую канистру чистейшего этилового спирта и будем пить за вечер и за утро, за холостых, женатых, разведенных, за всех из нетто, перешедших в брутто. Мы молча будем пить неразведенные, чтобы уснуть за рюмкой на рассвете под шум гудков рабочего квартала. И сны, какие снятся только детям, укроют нас табачным одеялом. Мы будем спать, упав на бутерброды, с дурацкими улыбками на лицах. И дай нам Бог проспать плохие годы и в лучшие, проснувшись, похмелиться. От безденежья и от непрухи я уеду куда-нибудь в Коми, в телогрейке и рваном треухе, как какой-нибудь местный дунудук. Завербуюсь в артель с мужиками, буду песня орать над рекою, добывая какой-нибудь камень, а быть может, какую руду. И ведь может случиться такое, я найду самородок, как гирю, или даже над той же рекою драгоценный найду изумруд. И продам стоматологу кассу или брату его ювелиру 1000 за 10, а может за 20, а быть может все 30 дадут. Вот и кончится бедная юность, и богатая зрелость начнется. Я снова в столице проклюнусь, ведь недаром я столько потел. И жена, постаревшая нимфа, будет плакать от счастья, как лоцман, что корабль провел между рифов и ни разу за них не задел. И жена, постаревшая нимфа, будет плакать от счастья, как лоцман, что корабль провел между рифов и ни разу за них не задел.